Рустамбек Хосроев из сюиты «12-струнная лира». Ацамас играет на свирели. Исполняет симфонический оркестр, дирижирует народный артист России Павел Ядых. Когда дирижер стоит у пульта посреди оркестрового поля битвы, это делает его схожим с единодержавным правителем. Так говорил маэстро Павел Ядых. Его компетентность и мастерство никогда не подвергалось сомнению. Он скрупулезно изучал партитуру. На репетициях буквально изматывала оркестрантов. Тщательная подготовка давала нужный результат. Павел Арнольдович добивался филигранной отделки деталей. Его репетиции были порой захватывающими, порой пугающими своей интенсивностью. Но музыканты оркестра, тем не менее, трепетали перед своим руководителем. Можно бесконечно дискутировать, почему он делал такое стремительное акселерандо в какой-то момент. Почему темп здесь несколько быстрее, чем нужно? Однако есть абсолютная величина. Это качество исполнения. Мы сегодня поговорим о человеке, который оставил неизгладимый след в осетинской культуре, и не только в осетинской, а в российской культуре. Его имя и до сих пор на слуху у многих музыкантов, у многих любителей музыки. Человек, который бессменно руководил Северо-Осетинским симфоническим оркестром. Это Павел Арнольдович Ядых. Он стоял у пульта Северо-Осетинского симфонического оркестра 45 лет, и сочинения, которыми он радовал своих слушателей,
до сих пор звучат на радио, до сих пор звучат и по телевидению. И я сегодня очень рада встрече с дочерью Павла Арнольдовича. Как ни дочь Марина Павловна может поведать нам все тонкости, которыми обладал Павел Арнольдович. Меня интересует, вот раньше бывали сезоны, скажем, сезон Прокофьева, играли, того же Хаханова. Нравилось ему больше что? Он был художественным руководителем, очень хорошим. Он прекрасно понимал, что нужно сочетать то, что нравится ему и хочется ему, как творцу и создателю этого симфонического образа вместе с оркестром, и что будет с удовольствием слушать публика. Но иногда он мог жестко настоять на своем и играть то, что слушается с трудом. И то, что не слушается легко и благозвучно. Он играл Шостаковича, он играл Прокофьева, он играл трудную музыку. Но мало. Вообще я не могу назвать никакого автора, которого бы он не играл. Да, он был очень разнообразен. Да. В его книге «Его Величество оркестр» есть перечень всех произведений, которые под его управлением за 45 лет его работы в этом оркестре этот коллектив исполнен. Это глубоко, широко и разнообразно. От старинной музыки до симфонической музыки конца 20-го столетия, музыки, которую он любил, и практически, чуть ли не в каждом концерте звучала какая-то страница осетинского произведения. Я с ним проработала многие годы. То есть мы записывали все то, что в осетинской, в профессиональной осетинской музыке сегодня мы имеем возможность послушать, все сделано Павлом Арнольдовичем. Да. И мы это сделали вместе. Я записывала. И хочу сказать вот что. Необыкновенная простота стиля у него была. Но в этой простоте настолько тонко чувствовалась мощь его натуры, да? Он был большим профессионалом и истинным а потом еще, эрудитом. вы знаете, он так четко, так тонко чувствовал архитектуру музыкального мелодизма, вот того сочинения, и он так мастерски, так тонко подводил к кульминации. Да, мне очень приятно это слышать. Кстати, очень похожие слова говорили в Тбилиси, где наш оркестр тоже записывал пластинки. Да, Они отмечали это цельность, стройность и блестящее чувство формы. Вторая половина 20-го столетия – это период расцвета Осетии, расцвета ее культуры. И Павел Арнольдович Ядых – одна из ярких фигур, безусловно, в музыкальной культуре Осетии этого периода. Говоря о Павеле Арнольдовиче, мы прежде всего помним о том, что он ветеран Великой Отечественной войны, ушедший на фронт в 1941 году, и 19-летним парнем, прошедший суровыми дорогами войны, освобождая Киев, Вену, Будапешт. И он же, Павел Арнольдович Ядых, народный артист РСФСР, народный артист Северной Осетии, лауреат премии имени Косталя Ивановича Хитогорова. Вдумаемся, человек 40 лет, более 40 лет, возглавлял непростой, сложный творческий коллектив, симфонический оркестр. Такой творческий марафон длиной в 45 лет не всякий музыкант выдержит. И это не просто нахождение при какой-то должности за дирижерским пультом, а это очень активная творческая работа, в большей мере плоды которой мы пожинаем сейчас. То есть то, что было заложено в основе, он продолжил и
развил. Его деятельность совпала с тем периодом в нашем государстве, когда развитие культуры было поставлено на уровень государственный. И это позволяло проводить масштабные мероприятия, развивающие музыкальную культуру. Пленумы Союза композиторов, фестивали симфонической музыки с приглашением исполнителей со всего Советского Союза. Мы были слушателями детской филармонии, когда на сцене играли Эмиль Гиллес, Святослав Рихтер, Павел Коган. Вот это было для нас, тогдашних студентов училища, просто самое долгожданное событие. Услышать выдающихся и, можно так сейчас сказать, великих музыкантов. Я слышала таких музыкантов, которым в Москве было невозможно попасть на концерты. Это был Аборин, это был Флиер, это был Ойстрах. Самые-самые великие музыканты, виртуозы. Я помню, что оркестр вообще-то очень много ездил на гастроли. У нас дома сохранились фотографии. Вот это оркестр на гастролях по городам Волги. Вот оркестр в Ярославле. Вот оркестр, где только он не был, везде был наш оркестр, везде его принимали с очень большим успехом. Прославленные фестивали «Музыкальное лето Осетии», 14 сезонов прошло в парке летнем, демонстрировали нашу связь со всеми республиками. К нам приезжали Мурат Кажлаев, Гея Кончели, Мирзаян, из республик Азии, Узбекистан, Таджикистан. То есть я помню прекрасные фестивали, которые летом проходили в Осетии, когда приезжал сюда Содружество Союза композиторов СССР, приезжали из разных уголков страны композиторы, которые показывали свою музыку. И ее с удовольствием исполнял Павел Арнольдович. Более того, он знакомил нас с этими композиторами. Он рассказывал нам про эту музыку, когда композиторы зачастую не всегда могут точно рассказать, что же они хотели сказать своей музыкой. И он как бы рассказывал, как он это слышит. Это было здорово. Ну, а все симфонические концерты, когда он начал сам вести концерты симфонической музыки, и это были небольшие, очень философские и в то же время человеческие лекции перед погружением в музыку. Мы должны были погрузиться в мир исполнительского искусства того композитора, кого он представлял. Это было здорово, незабываемо. И я думаю, что для тех, кто это слышал и помнит, это навсегда останется в нашей памяти. Это был один из самых рабочих, стабильных оркестров, один из лучших в Российской Федерации. И с этим оркестром играли выдающиеся музыканты и выступали выдающиеся дирижеры. В нашей старой филармонии видели и Рудольфа Керрера, и Святослава Рихтера, и Веронику Дударову, и Тихон Хренников выступал и играл на рояле свой фортепианный концерт. Все дирижеры и все музыканты-исполнители, именно исполнители, они делятся, у них два лагеря. Один очень огромный, это 90%, а 10% они формировали новый репертуар. Это Мравинский, Светланов. И среди вот плеяды вот этих великих дирижеров имя Павла Арнольдовича Эдеха. А вот из дирижеров, ну, конечно, Тосканини, конечно, Аббадо, конечно, Мравинский. Он их чтил, это даже в его книге отражено. Конечно. Да, ведь? Конечно. Вот. И все-таки ближе кто ему был? Я думаю, что ему ближе по стилю, по методике работы с оркестром, по репертуарной политике был Евгений Федорович Светланов. Светланов. Да. И я думаю, в чем-то Кирилл Кондрашин.
уверена, что много ему нравилось у Рождественского. Конечно, вы знаете это выражение Мравинского. Когда-то он сказал, что дирижер является атмосферой. Он является зарождателем атмосферы того состояния, которое написано в партитуре, да, автором. Он проводник между композитором и публикой. И вот он не случайно существует масса примеров, когда этот композитор хочет, чтобы именно этот дирижер исполнил его музыку. Да, Вспомните потрясающие отношения между Шостаковичем и Мравинским. Да. Характер у него какой? Мы можем сказать, что у него вагнеровский характер? Нет. Абсолютно нет. Нет, совершенно нет. Там, где мы говорим, что он романтик, Романтики Рахманинов, бывают, наверное. Да, Мне это так кажется, в точку. что Это вы Рахманинов. в точку. Рахманинова он очень любил. Он любил его симфонии, он очень любил симфонические танцы. Часто звучали рахманиновские концерты. Я думаю, что он всего Рахманинова переиграл. Да? Всего. Да, вообще русскую музыку любил очень. Это та удивительная консистенция чувства и ума, благородства и высочайшей человеческой духовности, на которую только может оказаться способным гениальная личность, для меня вот это и есть Рахманинов. Я считаю, что до тех пор, пока на Земле будет цивилизация, до тех пор, пока мелодия является главенствующим в нашем восприятии музыки, всегда будет жить Рахманинов, как и Чайковский. Это мои два самых любимых композитора.
как он общался с оркестром. Он был дирижером, другом, наставником, преподавателем. Он был человеком, умеющим похвалить, и он был жестким диктатором, не быть которым не может дирижер. Да. Не может. Но он умел, не самодурничая свою волю им явить, а он сумел музыкантски доказывать, что должно быть так и именно так. Еще хочу заметить, вот он чувствовал натуру музыканта. Конечно. А ведь это же большое мастерство, это психологически проникнуть в состояние музыканта и с ним быть в ансамбле. Я думаю, что ему любовь помогала. Он очень любил своих музыкантов. Любил. Он никогда не был над. Он был всегда с. Только когда надо было сказать «нет, здесь так», когда он превращался в дирижера, а чисто человечески он всегда был с ними рядом, с их проблемами, с их бедами. У нас звонки раздавались в час ночи, в 3 часа. Кому-то лекарство надо достать, кого-то в больницу надо положить, что-то еще. Вы знаете, какое было прозвище? Батя. Вот так он к ним Дорогого относился. стоит. Да. Это дорогого стоит. Вот я бы не сказала, что у него были любимчики в оркестре. Нет, нет. Вот, во всяком случае, мне так со стороны казалось, что не было. Да? Ровно, доброжелательно, приветливо, с любовью. Каждый дирижер, наверное, неповторимый. Вот у каждого что-то свое. Но он, конечно, очень грамотный музыкант, очень понятная рука. Это очень важно для оркестрантов. Очень хорошо относился к молодым. Мы тогда были молодые. Вот, очень помогал нам во всех отношениях, поддерживал, учил, передавал свой опыт, свои знания. Ну, очень приятно было работать с ним. Можно сказать, помимо того, что дали педагоги, контрабасисты, он много дал во всем остальном. В знании музыки, понимании. Понятен каждый жест, была понятна концепция, четкая логика. Самое-то главное качество Павла Арнольдовича – такое уважительное отношение к каждому музыканту. Как проходили репетиции? Ведь есть дирижеры, повышающие голос, приходящие какие-то рамки. Самым большим указанием музыкантам была такая фраза: «Таланты, я ваш поклонник». Этим было все сказано. Каждый раз, вспоминая имя Павла Арнольдовича Ядых, я почему-то вспоминаю свою жизнь. Моя жизнь переплелась с его жизненным пути, неоднократно пересекаясь. И это был иногда творческий союз, иногда просто как старший товарищ. Где-то между 9 и 10 вечера, ну, почти каждый день он мне звонил. Спрашивал: «Сынок, как там дела у нас в обществе, что происходит?» Ну, я рассказывал, все заканчивалось парой анекдотов, в ответ я получал еще 3-4 анекдота. На этой радостной ноте мы расставались. С ним разговаривать было большое удовольствие. Остроумец, он мог ситуацию, которая казалась безнадежной, повернуть так, что уже не было никаких проблем, и через шутку, и через какое-то такое легкое общение он сотрудничество превращал в большое удовольствие и полезное занятие. Об остроумии Павла Арнольдовича известно вот везде. Где бы ни появлялся, в любой обстановке, при любых обстоятельствах было умело вставленное острое слово, притом не обидное, совершенно. Какой он был
в быту, какой он был папа? Папа он был потрясающий, в быту он был никакой, потому что в быту была мама, которая делала за него абсолютно все, и делала это трепетно, с любовью, со вкусом, с радостью. Он был обстиран, обглажен, накормлен всем самым лучшим, всем самым вкусным. В быту все проблемы были решены, видимо, в тот момент, когда он решил жениться на моей маме. Он был настоящий еврейский папа. Вот говорят еврейские мамы, которые как квочки со своими детьми. Тут наоборот. У меня в маме еврейской крови нет ни капли, а вот папа все, что веками наработано было этим народом для воспитания, в плане отношения к своим детям, вот это все олицетворял собой мой папа. Он со мной ходил, он гулял, он меня кормил с ложечки, он меня выводил в парк, он давал мне мороженое, он поправлял мне юбочку, он спрашивал, не давят ли мне туфельки. Вот таким совершенно неожиданным был папа. Когда я стала взрослеть, я увидела, что папа бывает далеко не только таким. Потому что когда он приходил с репетиции и говорил, сыграй гамму си мажор, а я, дуря маму, не музыканта, просто что-то там ляпала по клавишам, а на самом деле у меня на пюпитре книжка стояла. Ну, естественно, папу обмануть было невозможно, и он понимал, что никакой гамму си мажор я не учила. Ой, доставалось мне сильно. Да. Очень. Меня так ругал. Этот нежный папа вдруг превращался в монстра. В профессионала. В профессионала. И он понимал, что я не сделала. Значит, этот день потерян для меня, как для будущего музыканта. Меня наказывали. Скажите, а вот программа была задана изначально, что вы должны быть музыкантом? Да. Потому что никаких особых данных ни к физике, ни к химии, ни тем более к математике во мне не наблюдалось. А в музыке все-таки абсолютный слух. Я все это вот в одну секунду хватала, могла воспроизвести, и гены свое дело сделали, безусловно. Да, да. Скажите, а вот имя папы вам помогало в процессе учебы? Нет. Как-то? Оно мне очень мешало. Даже потому так? что он мне много раз говорил, деточка, ты не расстраивайся, потому что те, кто относится к тебе плохо, люди низкие и мелкие, они, сводя счеты со мной, завидуя в чем-то мне и не имея возможности достичь каких-то высот, они пытаются отыграться на тебе. Это очень подло, очень низко, но, к сожалению, это очень по-человечески. Поэтому ты же у меня девочка не глупая, не обращай на это внимания. А вот мне очень интересно, как состоялся первый выход на сцену к оркестру, где за пультом стоял... Мой, в качестве музыковеда. Папа прекрасно владел речью блистательно, а в сочетании с тончайшим, доскональным знанием музыки, которую он исполнял, это получалось что-то невероятное. Его публика слушала с горящими глазами, открыв рот. Он потрясающий был оратор. И когда я стала выходить, и мы говорили, вот, Павел Арнольдович, вот смотрите, вот вам смена растет, скоро она вас подвинет. А он говорит, они дураки, не понимали, что это мое родительское и музыкантское счастье. И я ждал долгие годы, когда же ты, наконец, меня подвинешь, чтобы я мог чувствовать себя счастливым. Это был концерт музыкального лектория. У нас была тема «Царская невеста». Пела Маша Каталиева, Рима Джагиаева, Толик Тавита, Федя Одинцов. У нас очень хорошие. Какие имена. Да, замечательный был музыкальный лекторий. Много лет я вначале там проработала. Безумно боялась папы в зале, безумно. Вот только хотела спросить. А он говорил, ты дуреха, ты не понимаешь, что самый большой твой доброжелатель – это я. Это я. Ну, как ты будешь говорить, спрашивал он меня накануне. Я говорила, да вот я вот выписала там, в каком году, там Римский-Корсаков, да. Он сказал, ой, какая ты молодец. Так ее забрал у меня, и больше я никогда в жизни не видела эту шпаргалочку. Более того, я со шпаргалочкой никогда больше на сцену не вышла.
Он сказал, ты не имеешь права, у тебя есть все для того, чтобы напрямую общаться со зрителем. Так должно быть. Потому что как только ты опустила глаза в бумажку, ты потеряла аудиторию. Все. Не верят. Да. А что ты не помнишь, как звали Римского-Корсакова? Я говорю, помню. А что ты не помнишь, когда он написал «Царскую невесту»? Помню. А что ты не помнишь, кто в кого там влюбился? Любаша в Григория, Григорий там в Любашу и так далее. Ты же все это знаешь. Разве ты не знаешь, какую партию поет, каким голосом такой герой или сякой герой? Ты же все это знаешь. А те, кто сидит в зале, не знают. В этом твое всегда великое преимущество. У рояля талантливая пианистка Нель Хитагурова. Ритмы рапсодии Гершвина обретали под ее руками азартную остроту, и возникал поток музыки наподобие широкому разливу реки. Встреча у меня была с ним, наверное, это был год 57-й, 58-й, наверное. Мы с мамой гуляли, вышли на Маркуса и дошли до Кирова. И вот на углу Кирова вдруг идет прекрасно одетый во фрак дядя, который здоровится с моей мамой, ой, сыночек, это все. А я-то уже знаю, кто он, потому что мы бывали на концерте, и мне страшно понравился инструмент под названием почему-то «Марфа». Это была арфа. Я почему-то запомнил, что это Марфа. Но очень красивый инструмент. И запомнился дядя, который вот так же был одет во фрак, и очень красивый, и все его слушались. Мне это очень понравилось. Он спросил меня: сынок, а ты с кем? Он всех сынок называл. И кто был старше его, был для него сынок. Поэтому он сказал: сынок, а ты кем хочешь стать? Я сказал: дирижером. Он был поражен, сказал: ну это первый раз ребенок такой вообще отвечает. Забылось на последующие 25 лет, а потом вспомнилось. И вот я стал дирижером. Павел Арнольдович был первым исполнителем. Мы с ним исполняли кантату Ларисы Кануковой на стихи Камала Ходова «Солнечная» для детского хора и оркестра симфонического. Большую работу вел в общеобразовательных школах.
по развитию музыкальной культуры и музыкального кругозора. А вот такое знакомство широкой детской аудитории с классической музыкой давало очень высокие и положительные результаты. Павел Арнольдович считал, что именно воспитание молодежи, привитие любви к музыке, к серьезной музыке, даст завтра возможность, чтобы зал филармонии и другие большие залы были заполнены. Для музыкальной школы концерты с оркестром – это всегда огромный праздник. И это традиция, которая продолжается на протяжении уже всего 20 века и 21 века. Я за 40 лет педагогической работы 32 раза выставила детей для участия с симфоническим оркестром. Это огромная цифра. Музыканты меня поймут, насколько это сложно. Дети исполняли концерты Баха, Гайдна, Моцарта, Бетховена, Фоглера, Грига, Мендельсона, для маленьких Сильванский, Беркович, Макоев. То есть огромный репертуар. И это был всегда праздник для детей. Мне самой посчастливилось играть с симфоническим оркестром под руководством этого дирижера. Это был второй или третий курс Владикавказского училища искусств. Я как баянистка, учащаяся студентка народного отделения, выступала с симфоническим оркестром. Как сейчас помню, играла концерт-поэму Александра Репникова. Конечно, волнение присутствовало. Для меня это был первый опыт. Самое большое впечатление было это звучание симфонического оркестра. Вот это ощущение, ты сидишь один, и за тобой вот эта махина. С ним было комфортно, с ним было очень комфортно, потому что он располагал, он как-то старался прочувствовать каждого исполнителя, каждого ребенка. Как Павел Арнольдович выходил на сцену, когда солистом у него был кто-то молодой и юный. Он мог своей уверенностью, даже своим юмором, начиная с репетиций, так внушить тебе уверенность в том, что ты делаешь все здорово, все хорошо. И ты всегда мог рассчитывать на его поддержку. Он очень ответственно относился к работе с детьми при подготовке к концертам. Он приходил в музыкальную школу заранее с партитурой, смотрел детей, знакомился с ними, слушал их, записывал у себя в партитуре какие-то заметочки, потом давал ценные советы детям. То есть он настраивал на рабочую обстановку и налаживал контакт с детьми. Это очень важно. Потом уже, когда на сцене репетировали с оркестром, шла профессиональная работа, но дети уже не боялись, поскольку они понимали, что они находятся в надежных руках дирижера. Это очень важно. Павла Арнольдовича я знаю, можно сказать, с детских лет. Еще когда я пришла в эту школу, мы постоянно посещали филармонические, симфонические концерты. Но вплотную я с ним впервые столкнулась, когда я училась уже в училище, будучи студенткой. Тогда я играла с оркестром, и дирижировал Павел Арнольдович Ядых. Я, конечно, с большим волнением и трепетом шла на первую репетицию, но Павел Арнольдович был глубоко интеллигентным, очень культурным человеком. И он никогда вообще не показывал свое превосходство, что он мэтр, а мы всего-навсего студенты. Он умел потрясающе расположить к себе, расслабить, и полностью исполнитель раскрывался. Позже, когда я закончила консерваторию, и уже мои ученики играли с Павлом Арнольдовичем, это был всегда праздник. Вот он необыкновенно умел с ними разговаривать на равных, и они были с ним на равных. Вот был такой у меня ученик Гасиев Миша. Он был во 2 классе, играл 2-й концерт Берковича. И все даже заметили, он когда исполнял, он показывал головой вступление Павлу Арнольдовичу. И Павел Арнольдович эту игру принял и тоже вместе с ним подчинялся как бы ему. Это было настолько очаровательно,
что вот все буквально запомнили. Я на всю жизнь запомнила вот этот момент. Я студент, закончивший 4 курса ГИТИСа, 1 августа 1972 года был представлен ему как режиссер эстрады и массовых представлений. Мне начали поручать делать большие праздничные концерты, так называемые правительственные концерты. Ну и, конечно, какой мог правительственный концерт обойтись без симфонического оркестра. Я вам хочу сказать, и оркестр, и Павел Арнольдович, всегда принимая в этом участие, очень по-доброму, во-первых, относились к замыслу режиссерскому, а во-вторых, можно сказать, что это был совершенно удивительный, послушный исполнитель. Потому что понятно, что когда человек стоит во фрачном костюме и работает полную программу свою симфонического оркестра, это один подход. Участие в массовых мероприятиях с самостоятельным номером – это несколько другое. Но я вам скажу, всегда любая просьба, которая звучала, всегда он с удовольствием откликался. Более того, он мог после репетиции очень тактично сказать: а может быть, мы вот так сделаем, а может быть, есть смысл пересмотреть и вот такой номер, или же вот... И это было всегда очень верным шагом и верным решением. Вы знаете, я вспомнила один эпизод. Во время записи мы записывали сочинение Дудара Соломоновича Хаханова. И вот какой-то такой момент, с чем был не согласен автор. И вы знаете, вот он настолько корректно как-то ему дал понять, что Дудар Соломонович, вот здесь, вот вилочка вот такая, которую вы предлагаете, она здесь неуместна. Этот возмутился, а Павел Арнольдович опять же, ну настолько тактично, настолько вот в нем что-то вот такое было, чего сегодня мало встречаешь. Знаете, вот так. Он был не просто профессионал, Зоя, он был глубокий профессионал. Вот не так вот поверхностно, а очень и очень глубоко. И вот эти бездонные пласты музыкальных глубин он продолжал постигать до последнего своего вздоха. Потому что если я вдруг вставала там, в 5 утра, в 6 утра, я никогда не видела папу бездельничающим. Никогда. Он в 5 утра сидел с партитурой в руках. Либо то, что звучало, либо то, что ближайший концерт, либо то, что намечено на перспективу. Он работал, он вообще был великий труженик. А вот никогда не возникало у него желания оставить оркестр, уехать куда-то, забрать свою семью, уехать он в более... Уезжал? Он уезжал, да. Я сейчас вам скажу, с 60, наверное, 5 по 70-й, может быть, 64 по 70-й, в Ярославль. Его пригласили в Ярославль. И он оставил здесь и в Кисловодске. Он был и там главным. Побыл лет 6 в Ярославле. Ну, такой город с большими культурными традициями, знаменитый Волковский театр, неплохой оркестр. В один день раздался звонок. Домой, дверь. Он открыл дверь, и мы все просто были поражены, потому что в дверях стоял Султан Евгеньевич Ужегов. Да. Они обнялись, расцеловались. «Здравствуйте, Сарданочка», сказал моей маме Султан Евгеньевич. Меня там по загривку потрепал. И сказал: «Паша, меня Белар Мазач за тобой прислал». Он сказал: «Без еды не возвращайся». Было удивительно все. Но самым удивительным было то, что после бессонной ночи разговоров с мамой на следующий день было принято решение вернуться сюда. Вот как. Да, все-таки прикипел он к этому месту, безусловно, к этой земле. Кое-какие люди говорят: но он же не играет там ни Шопена, там, ни Рахманинова. Павел Арнольдович говорит: что ты хочешь поиграть? Давай выучи, чтобы удовлетворить потребность общества. Сыграй в одном концерте свой и Рахманинова.
Я говорю, давайте третий. Я его играл Зарему Андреевну Лулаевой учил, в консерватории уже целиком отыграл. И я говорю, давайте просто, иначе чем мы их удивим, там, не Чайковским же там первым концертом. Он мне приносит ноты и говорит, на, изучай. Видите, это только Павел Арнольдович мог сделать. Он же мне не клавир дал, по которому учат пианисты. Он мне дал партитуру, сказал, учи, занимайся, будешь готов. Ну, и я стал смотреть, и тут написано, в каких городах, в какие годы он исполнял, дирижировал третий концерт. Но тут я увидел запись, и на ней написано, уважаемому Павлу Арнольдовичу Ядыху в память о совместном выступлении в Ярославле, 1967 год, апрель, Эмиль Гилельс. Ну вот больше что еще можно сказать? Вот вам автограф Гилельса. Я когда это увидел, я говорю, с ума сойти, что за ноты? Он говорит, храни, храни, сынок. Вот это его слова. Вот я и храню. В 1999 году состоялся концерт, который подготовила наша школа с силами учащихся и преподавателей. Он был посвящен 60-летию Союза композиторов Осетии. И в этом же году, к этой же дате, он выпустил книгу «24 этюда о музыке Осетии». Особая его заслуга в искусстве Осетии, мне кажется, связана с именами наших композиторов. Они тоже были люди непростые, и разного возраста, и разной степени таланта. И как ему удавалось их объединять? Никогда никто не оставался неотмеченным, ничей юбилей. Естественно, рождение новых произведений, сколько симфоний тогда писалось, все это было им исполнено. Мы были счастливы тем, что имели возможность исполнять произведения совершенно разных жанров, разных исполнителей. У нас звучала не только классика, а в первую очередь осетинская музыка звучала. Это была такая лаборатория для Союза композиторов, на которой выросли маститые композиторы Осетии. Оркестр был центром культуры Осетии, развития осетинской музыки. У Татьяны Батаговой есть такой замечательный труд, называется «Осетинский симфонизм XX века». Можете себе представить, что не каждая республика, не каждый народ может себе позволить громкую вот такую книгу с таким громким именем «Осетинский симфонизм XX века». Двигателем этого процесса и активным участником был Павел Арнольдович. Осетинскому композитору не надо было искать место, где исполнить его сочинение. Не надо было упрашивать кого-то. Павел Арнольдович сам звонил. И я это говорю по своему примеру. Я тогда был очень молодым еще, начинающим композитором. Звонил и говорил, я уже все исполнил, все, что у нас есть. Есть ли новые сочинения, когда принесешь? Я был с ним очень
близких отношениях. Он исполнил все. Вот все, что я написал, с первой симфонической кантаты «Чьей памяти лицо» до последних сочинений. И когда я закончил композиторский факультет в Ереванской консерватории, я впервые в жизни играл с большим оркестром, с нашим. Я играл свою дипломную работу, первый фортепианный концерт. Я ему его и посвятил. Огромный фестиваль, весь сезон шел фестиваль «Владикавказская осень», где было 24 концерта, и он исполнил, вот как чувствовал панораму музыки Осетии 20 века. Он начал с Долидзе, а последнее сочинение мы сыграли вторую и третью часть моего фортепианного концерта, ему посвященного. На этом фестиваль был закрыт. А буквально через месяц его не стало. Мне так жаль, что Павел Арнольдович не вышел на эту красивую сцену. Не получил он удовольствия от этого. Ему, будучи востребованным дирижером в Советском Союзе, удалось побывать и подирижировать на очень красивых сценах. Но, конечно, это родная и любимая. Ну, да. 45 лет. Я не знаю пример дирижера, который вот одним оркестром руководит 45 лет. Это при всех случаях явление уникальное. Ну, я думаю, когда ему неприятно было смотреть на разбитый кафель и порванные кулисы, я думаю, что он опускал глаза в партитуру. У него всегда был выход. Или поднимал их в небо, обращаясь к Творцу с просьбой помочь выбрать самый правильный вариант для интерпретации именно этого произведения. Я думаю, что если этот оркестр сейчас существует, продолжает существовать 6 лет в новом качестве и более 70 до папы, я думаю, что это продолжается, и это прекрасно. Да, да. А папа, несомненно, история и оркестра, конечно, и музыки, и Осетии. Конечно, конечно. Сегодня оркестр очень даже достойно себя показывает зрителю, очень даже неплохо. Он обновился, он омолодился, он получил благодаря Валерию Бесаловичу новый инструментарий, крылья выросли, и полет продолжается, публика отреагировала, полные залы. Это же счастье музыкантов. Конечно. Нам довелось выступать в соседних регионах наших, и очень много мы слышали таких слов, что какая Северная Осетия счастливая республика, что у нее есть оркестр. В Черкесск, когда мы приехали, подошла одна женщина, сказала, что она безумно любит классическую музыку, а живой оркестр последний раз слышал 40 лет назад. Такие вещи слышать просто страшно в каком-то смысле. Но то, что это есть у нас, тут, несомненно, гигантская заслуга этого человека. В принципе, то, что нашей республике отдал больше 40 лет своей жизни, это уже нижайший поклон. В основном люди уже другие в оркестре.
и сцена даже немножко изменилась. Но все равно чувствуется, что есть такие честные, хорошие традиции, есть что вспомнить. Люди, которые сейчас учатся музыке, они помнят, что они приходили в эту филармонию. Люди, которые ходят сейчас в другого поколения, они тоже были в этой филармонии до ремонта. Они вспоминают, как они в детстве сюда ходили. То есть это была часть их жизни. Как мне кажется, классическая музыка – одно из фундаментальных таких сокровищ, которые помогают человеку вырасти более богатым, образованным. И то, что поколения, которые жили в этой республике, они были всегда к этому близки, они имели к этому доступ. Это большое счастье и, не знаю, сколько можно сказать, удачи, но все-таки в каком-то смысле повезло и нам, и нашим родителям, и даже еще более старшему поколению. Мы счастливая республика, что у нас есть такой оркестр, что у нас есть такая возможность слушать настоящую музыку, профессиональную. Очень значимо, что в зале много молодежи. Да, это и я отметила на открытии сезона. Да. Да. Спасибо педагогам, которые понимают значимость такого воспитания, такого акцента в этих моментах, что не только надо тыкать клавиши, находясь в классе, но надо прийти в роскошный зал, увидеть красивый оркестр и услышать такую музыку, которую этот молодой человек сам никогда не исполнит. Это же сколько вкладывается в уши, в душу, в сердце, именно в перспективу, в душу. Да. Везде. Он очень много сделал для музыкальной культуры Северной Осетии. Очень много. Пожалуй, самый плодовитый дирижер из всех тех, кого я на своем веку знаю здесь. Пожалуй, да. Сейчас так мало последователей, к сожалению. В этом плане. Жизнь поменялась, она как-то бежит по другим ручейкам, утекает по другим рекам, другие задачи, другой ритм. Но то, что уже сделано предыдущим поколением, оно останется навсегда. И вот мне, если я чего-то, предположим, не знаю для какого-то концерта, мне надо добыть этот материал, и его нет нигде, я его найду у папы. Как говорил Павел Арнольдович, дирижеры не витают в облаках. Они живут в них постоянно. И всю жизнь, от альфы до омеги, дирижеры безраздельно находятся во власти музыки.